Что-то взяло, ребята, прям с песка. Сачок, блин. Ух ты! Давай, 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 давай. Хо-хо-хо, щуканчик. Это хорошо. Опа! Да и какой красивый! С песочка вытащил его. А вот что у нас нету щипцов, вот это да, ладно, будем ковырять так. Обратное течение, Саби заходит сюда, возвращается. Была одна щучка, выманили, и все. И тишина. Сейчас дальше проедем. Дали, ну, чуть-чуть, или что, или пока еще кинем несколько раз. Ух ты. И тишина. Так, перейдем вот на эту сторону. Возможно, вот здесь вот где-нибудь может щука стоять. В таких местах, в заводе. Но здесь коряги. Сплошные. Вон блесна как играет. У Ленурика она лучше играет. Ну, новая, потому что... Ой! Что это было? Вдоль коряг пройтись надо аккуратно. Может, что-то возле берега и будет стоять. А в глубине только ясь. Одна поклевка была. И что-то тишина пока. Деревянное дно полностью. Купил удилище. Вот такое же, как у Ленки. Сразу же сломалось от второй щуки. Пришлось отдельно кончик искать. Вот вроде нормально стало. А у Лены хороший. Ничего, и таскает. И тянет коряги, и все на свете, нормально все. Да, а там рыбы нет. И зацепилась еще блесна. Запуталась. А, все, отчалили. Такая вот рыбалочка. Включимся, если что, клюнет. Так, что-то взяло. Ну там, блядь, коряги, нужно аккуратно. Щучонок, наверное, небольшой. Из-под коряги, точно. Опачки. Ой. Все. Здесь. Нормально. Хоть парочку вытащил. У Ленка. Вот, за корягами плещется. О, чешуя сбита. Ох, и ленок зацепило. Смотрите, какую еще рогайку. Ох, самый раз. Вкусненькая будет. Друзья, что-то вхавало.
хорошая. Причем. Красота. Опачки. Конечно, не такая, как... Куда, Серега? Хорошая щучка. Да серый пошел. Ну... Тут долбит, да? Так, что-то Лена тащит. Поможем ей. Ну, бывает и такое. Так, что-то Лена тащит. Повыше, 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 повыше. Ох ты, щучонка какая хорошая. За бороду ее поймала. Балуется щука. Как будто не берет. Стой на месте. Удары делает. Так. За бороду, видите? И за плавник он. Прекрасный щучонок. Друзья, хороший результат. Пойдет. Мелких нету. На котлетке. Всем пока. С вами был Михалыч, Ленурик и Серый. Был. На крючок попал. Всем удачи, всем хорошего, клёва. Пока.